Всем привет! 22 июля сегодня. Июль, если не странно, да, как ни странно звучит, у пасечничка может быть отпуск. Если к медосбору все подготовлено, в июле мед пчелы собирают спокойно, не требуя, в принципе, никакого особого ухода. Поэтому мы тут чуть-чуть расслабились, отдохнули. Пчелы, кстати, тоже 2 дня отдыхали у нас, 3. Был дождик. Сейчас дождик прекратился, вышло солнышко и пчелы гудят. Работа идет вовсю. Пчелки изголодались по лету. О, красота какая. Несут пыльцу, несут нектар. Видно, все в работе. Вот такие у нас в этом году колонны получились. Ну, в общем-то, шикарно. Шикарно, здорово. Погода изумительная. Для пчел самое то. Еще остались какие-то цветочки. Цветет иван-чай вовсю. Если эта неделя нам даст еще погоду пособирать мед, думаю, для нас это будет большим плюсом. Ну и, соответственно, и для вас тоже.